Назовите себя. Александр Зубня. А что здесь происходит за мероприятие? Ну, это люди собирают православные здесь. Значит, здесь тем, что сегодня начался праздник иудейских хануки, 8 дней он длится. Значит, православные люди протестуют против этого явления, потому что по своему сущности, по своей символике это хануки, праздник антихристианский. То есть было подано вот неделю-две назад нами обращение местным властям, к епископу Никодиму. Вот, э, епископ нас поддержал и также с, от своего имени подал обращение к лаеру города Владимиру Дебую с просьбой не разрешать иудеям ставить хануки, свои светильник девяти свечных. свечник, потому что, э, согласно их заявлению же, раввинов, это является символ победы над не иудеями и символ встречи Машиаха который перестраивает мир весь. А христианское учение евангельское ясно утверждает, что Машиах и это антихрист ведущий. То есть эти бедствия в том всем мире и так далее, эти страшные, вот это все переусловно мира для встречи э, э, Машиаха, то есть антихриста. То есть э, текст Апокалипсиса Яна Богослова, который многие читали, вот, вот э, главный как бы, действующий лицо это иудаизм. Вот, в частности, э, значит, есть течение такой Хаббат Любавич называется, вот, которое, это, это экстремистская организация, вот, которая и во всем мире организовывает этот приход этого антихриста в мир сущности. Вот. Потому люди православные сегодня здесь молятся, чтобы Господь отвел эту беду нашего богоспасаемого города Житомира. То есть это православный московского патриархата? Да, разумеется, русская церковь наша. Я Потому, да, еще хочу дополнить, что эти хануки устанавливают сейчас во многих тысячах городах мира, и как выражение одного из раввинов, Э, ну, если столько людей, мы хотите, можно потом процитировать ее у себя в издании, э, что это как э, красное знамя над, над, над то есть символ покоренности данного города. То есть это прямое оскорбление и вызов э, всем не иудеям живущим в нашем древнем городе. Спасибо. Мы еще хочу дополнить, что мы не против, как говорится, их праздника как такового некоторые люди это могут выражать свои эти культовые всяческие чувства и так далее но только у себя на месте на синагоге тем более сам иудейский закон предполагает празднование хануки и выставление хануки минор только лишь в синагоге вот а они нарушают даже свой закон потому что даже были судебные тяжбы между традиционными иудаистами и их которые просто нарушают и свой закон и общечеловеческий закон а где они ставят Должны ставить они у себя э, в, э, в синагоге, а, а вот поставили здесь. А где? Вот это она, да? Да, они будут завтра, будут завтра скорее всего, зажигать. То есть 8 этих светильников нужно зажигать каждый вечер они. Это же площадь Ленина. Э, это площадь не Ленина, а, сейчас называется а там... Соборная, а соборная. До, до, до переворота 17 -го года называлась Площадь Александровская честь убитого, убиенного императора Александра II. То есть для нас это место святое. Благодарю даровати дарова, дарова, народу російського по істині, возлюблене, чадо, Слава Господь людям російським, я Юша Іссию, шару яко якоб благодатию, призупино, осененний, другим не положили Сисува, удержа, одерживающе, да серцем сердцем людей, Божьи, Аллилуйи. Alleluia!